Здравствуйте. 2016 год. Природа. Ранняя весна. Далеко? Здесь. Вот скажи, вот можно вот так вот дома закинуть ногу за голову и отдохнуть нормально? Куманек, куманек. И я тоже. На второй Зато, где ты зато, куманечек, ты вот скажи. Где вот так вот, да, вот тишина, никакой суеты, одна природа, шум воды, ветра, никакая птичек. не есть. Тихо, а у тебя что, жена есть или что? Я обобщаю. Ну не надо, зачем? Не все жены выносят мозг. Другие даже отпускают на рыбалку. Вот так. А ну, стой. А ну еще раз приподними. Я понял. Он уже срет, давай быстрее. Ладно, все. Итак, ребяточки, вот это второй этап. Это второй наш карп за сегодня. Это ж супер-пупер. Это просто красавчик. Даже больше, чем первый, да? Куманек, скажи. Да, первый меньше. Первый меньше. Этот вообще красавчик. Ты смотри какой. Но это еще не конец. Конечно, мы дальше продолжаем нашу историю. Ну все, пока прощаемся. Еще не плакает.